Ребят, всем привет! И это подробный туториал, как пройти 99 ночей в лесу. Если я сдохну, то я не знаю. Ну, как бы тут все в принципе легко. Да, у меня всего 16 ночей, потому что за 16 ночей я как бы смогла выжить. Вот. То есть я уже проходила эту игру, но не 99. Короче, не... Когда у меня было 99. Вот. Короче, в принципе, нам даже не понадобится еда почти, если вы будете это все делать быстро, как это делала я. Так, сейчас мы быстро добудем с вами, так скажем, наше добро, наши дрова. Вот эти вот, которые саженцы у нас остаются, вы их не делайте в огонь. Вы лучше посадите свое дерево, и получается ночью, когда вам понадобятся сами, получается, дрова, у вас будут садиться уже дерево. Вы берете вот нашу вот эту саженцу, несете ее вот сюда, то есть здесь вы его посадить не можете. Вот тут даже это близко, кстати, вот так вот. И тут вырастет дерево. Так, надо быстрее все это делать, чтобы у нас быстрее уже до 100 достигло. И мы сходили за фонариками. Фонарики у нас, то есть, всегда лежат в одном доме. Если их там лежать не будет, то там либо сундук, то есть, либо фонарики. Все. Теперь получается так, вот в той стороне получаются эти домики у нас. Или в той. Сейчас, подождите, дайте вспомнить. Так, вот в какой-то из этих сторон. Ого, посмотрите. У меня такого не... О, там даже 3 бандажа лежит. Офигеть. Ну, это, наверное, прям... Уметь надо. Ну, давайте я пройду сюда. Я знаю, что я сдохну, что я не пройду. Ну, как бы я хочу попробовать. Вот как бы я сдохла. Ну, кстати, ребят, так можно с компанией играть. Потому что тут целых 3 бандажа как бы есть. Вот. Ну, это очень прикольно. Как бы, когда у нас 3 бандажа, это же вообще прикол. Все, действуем все так же, только давайте побольше уже рубить, наверное, будем. Так, давайте быстрее. Чаще всего я просто ем как бы морковку или ягоды, потому что как бы так лучше. Итак. Вот возле дома прям деревья есть, это вообще повезло. Это, сразу говорю, не те, которые мы посадили, потому что у нас новая, естественно, игра, и как бы все новое. Вот саженцы, кстати, мы тут прям посадим рядом с нашим первым деревом. Тут же порубим новое. Кстати, знаете то, что когда вы бегаете, у вас как бы это списывается как за еду. Этот мы берем с собой и все впихиваем. Все. Так. Берем опять саженцы и тут же садим. Так, стойте, вот он дом. Вот этот дом. Вроде нет. Не этот. Так. Вроде нет, не этот. Так, стойте, а где этот дом? Подождите. Вот тут, кстати, сундук тоже всегда лежит, поэтому, как вы знаете. Чаще всего мне тут копье какое-нибудь там попадается. О, видите, тут мне пистолет попался. Так. Давайте возьмем. Ой, вот так вот. Унесем это к огню и пойдем дальше гулять. Так. Ой, у нас тут волк. Он за нами побежал. Ну ничего. Сюда он не сможет забежать. Итак, скидываем, получается. Все, погнали искать что-то. Я хочу этот дом найти. Он, по-моему, вот в этой стороне. Но его здесь нету, алло.
Их нету вот в этом доме. Ой, может, в этих каких-нибудь тут? Вон. Нет, это? Нет, тут у нас сундук лежит. Это сарай, я знаю. Там я тоже часто беру сундуки. О, копье попалось, вообще отлично. Вот сейчас нам реально осталось только этот дом найти вообще. И все, я их разрублю на раз-два. Алло, вы где, обезьяны? Ой, господи. Надо еще рубить зайчиков, чтобы взять хороший мешок. О, вот. Так, еще надо сейчас с волками подраться. Где у нас козел? Надо с волками еще подраться, чтобы, так скажем, дополучить наше... Ой, что наше-то? Ой, господи. Скажите мне. Кожу, вот, кожу. Так, извиняюсь, я просто смотрела, сколько я уже снимаю. Так, ой, у нас там олень пришел. Пошлите его прогоним оттуда. Первую ночь он вас не тронет. Идите сюда. Они не тут ли? А, это дом, вот где я сказала, что нет. А вон там сундук есть, погнали. А, так это дом, я тут тоже была же. А, нет, подождите. А, да. Да. Ё-моё. Да, вроде. Так, нет, не в этой комнате. Значит, вот в этой. Что я эти комнаты всегда путаю. Иди сюда. Господи, я испугалась. Так, и тут нам попадается очень, так скажем, хорошая штучка. Так, повторюсь, еда нам почти тут не нужна. Так, все. Чем искать дома? Где того? Дома. Алло, дома, вы где? Так. Это, если что, означает, что у меня почти костер потушен. То, что у нас сейчас... Так, ладно, давайте реально соберем. Ух ты, вот так тебе. Иди сюда. Так. Все, пошлите к этому торговцу. Вот про него тут информация. Не знаю, кстати, почему. Но мне тут все стало на Speak English. Так, выбираем наш. Так, смотрите, деревья вы рубить не можете. Если что, копьем. Ну вот. Поэтому так вам сразу говорю. Ой, у меня костер почти реально потух. Так. На. Так, все. Мы его сделали достать, теперь мы пока что свободны. Ой, а мне есть же поесть надо морковку. Морковочка, погнали дальше искать морковку. Вот ягоды еще. Ой, господи. Да. Ищем быстрее, как там. Ух. Это нечестно, двое на одного, нечестно. Он мешку. Пойдемте. Так вот. Морковка как раз. Так. Быстрее как к нему побежали. Быстрее беги. Че так медленно бежишь? Так. Возьмем хороший топор, потому что самое последнее это у нас копье. Копье у нас есть. Так, ладно, давайте мясо возьмем, так и быть. Так, почему нам Марсель всегда одну дает? Алло, это что за бред? Так, альфа-волка. Я не знаю. Я боюсь к ним идти. Но надо. Потому что там, получается, там
Мы как раз спасем деточек спасем мы. Я просто играла как бы с людьми, как бы мы компанией все играли. Не знаю, как я вообще одна буду спасать. Вот. Все, сейчас последнее захаваем, все. Все, пошлите, пофиг вообще. Так. Сейчас еще посремся с волчара. Иди сюда. Так. О, у нас там что, бензинчик? А, нет. Ладно, давайте, раз наступила ночь, мы тогда соберем за собой тут всю еду. Ладно. Дома ее пожарим всю, конечно же. Так. Вот так вот все. Все, пошлите искать этих волков альфа. О, вот еще. Там у нас, кстати, еще сундук, и сам ребенок будет получаться. Так, алло, где они? Тут вообще лучше днем идти. Но мне пофиг. Все, больше нам ничего не надо ложить, потому что у нас все наполнено. Ладно, пошлите к огню все пожарим лучше тогда. Ё-моё, там олень. Надо быстрее бежать. Капец, он тупой. Агролень какой-то. Так. Не то взяла. Так. Так. Берем. Садим. Ой, отдаем это все нашему пикме. Пикме костру. Так, нам в ту сторону надо будет. Так, давайте сразу тогда 2 стейка просто захаваем. И все, и пойдем. Все, пошлите к альфа-волкам. Я же в эту, да, сторону показывала. Ну, по-моему, да. Так, там должна быть такая, короче, гора. Так, алло. А где еще, кстати, баскетбольное это наше поле? Там есть тоже. О, смотрите. Сундук есть. Тут-то есть сундук. О, кайф. Эй, ты. Одели все. Вообще вайбо. Так. Если что, сходим подберем. Тут у нас что? Ага. Угу. Тут у нас вообще очень хорошие штуки попадаются. Что-то. Ого! Я помню, тут, короче, этот. Тут злой дядька живет. Вот. Вот там сундук показывает. Так, я не поняла, где мой сундук? Он, походу, вот там вот. Надо огонь достать сделать. Да, алло, что это? Так. Так, этот дядька там в начале. Вот тут, вот там вот где-то. Вот в этой вот стороне он где-то всегда. А, я поняла, тут сейчас, короче, это... Вот на тебе, на тебе, на тебе, на. Все, я убила его. Ой, меня кто-то ест. Ой, их 2. Да, ну и опасненько здесь, конечно. Так, сразу погнали деревья нарубим тогда.
Так. Сразу пофиг, саженцы тоже сделаем тогда. Ой, не то рублю. Только сейчас это поняла. Так. Быстро собираем. Ай, бежим. Так, надо помнить, что на 5-ю ночь к нам придут страшные люди. Так, вот это сюда. Так, все, нам добавили волков. Так что все, сейчас пойдем к волкам. О, зайчик, ты что ко мне пришел? Я же тебя сейчас съем. Так. Так, сразу тогда этой ночью мы захаваем сейчас до 100, чтобы мы все прям сытые были. Мне, думаю, это последняя, да. Так, ну все, тогда пофиг, погнали. А, нет, ночью они могут на гору еще забираться, поэтому это вообще капец. Где домики вот эти? Вот эти, которые высокие, с лестницей, домики. Там у нас должны быть фонарики, короче. И вот как я должна сейчас идти? Если я даже не знаю, где. Ну ладно. Думаю, мы найдем. Так. Нарубливаем все здесь. Просто огонь делаем до 100. Эй, пошли. Так, саженцы мне легче всего тащить в руках, поэтому я вам, кстати, тоже так советую. Да алло, чё он так долго до 100 делается? Итак, я не поняла. О, у нас следующая ночь, и все, и к нам страшные люди придут. Вот в той стороне где-то. Вот эти обрыганы. А чтобы мне к ним попасть, мне надо огонь сделать до 100. Так, давайте тогда 15 деревьев сделаем. Так. Саженцы садим. Так, бежим. Так. Садим. Ой, берем. Так, теперь вот это все берем, бежим, резко просто нажимаю. Да алло. Ты сколько им таскать должна? По 100 штук, по 50, по сколько? И надо быстрее, пока 91. Когда приду, уже 85 будет, наверное. Так, мне хотя бы 5 надо сделать. Быстрее, надо второе дерево быстрее рубить. Так, быстрее. Опа. Саженцы, опа. Все, оп. Все, кайф. Побежали туда. Вот там, в той стороне, вот тут вот где-то альфа-волки. Эй. Так. Что-то я уже не думаю, что в той стороне. Так. Я уже вообще во всем сомневаюсь. Но я просто буду сейчас бегать и искать их. Найдите мне альфа-волков быстрее. Что у них лялька такая. О, вот там вот сундучок должен... А, нет, это вообще, это что за здание? Смотрите. Да что там за мега-волк? Что? Иди сюда. Убила.
быстрее бежим. Быстрее надо бежать. Конечно, еще ночью придут люди. А у меня еще фонарика даже нету. Да, ох ты, пух ты. Ох, они уже пришли. Ё-моё, у меня жизни мало. Сейчас, короче, у меня тогда жизни появится, и мы пойдем. Они же должны были следующей ночью прийти, я не поняла, чего они сейчас приперлись ко мне. Быстрее давай жизни, делайтесь. Я в шоке, блин. Что берем бег? Это... Ты чё за бред? Так. Ой. Ну все, я сдохла, короче. Я не смогла спастись. Все, идите в жопу.